Всем добрый день. Хочу рассказать, как прошла наша снежная буря, которая длилась три дня с заморозками до минус двух. Как перезимовали наши эти растения. Вот. У нас уже вылупились из яиц голуби. гоняю котов, сижу смотрю телевизор, кот запрыгивает на подоконнике, начинает лезть к голубям, еле успел выбежать, перетянуть его по горбу первой попавшейся палкой, это у нас подснежники. в виде тюльпанов скоро со дня на день должны распуститься. Набухают почки на винограде. Мотоцикл стоит. Ждет. Послезавтра будет 18.23. Будем кататься. черешня вроде все нормально должна зацвести со дня на день как раз когда будет тепло соцветия вроде чувствуют себя нормально Думаю, будем с черешни в этом году сделал прививки это черная черешня а у соседа взяли эту белую привили вроде Прививки живые прививали двумя способами традиционным наложением на косой срез. Вот это я решил попробовать новый метод. Засверлил шуруповертом и засунул в ствол. Ну, тоже вроде все хорошо чувствует, будем надеяться, что прививка пройдет успешно. Спалили кучу дров в камине, пока была не погода, газом не пользовались, топили кондиционером, как раз хватало там киловатт с хвостиком, было выработки, этот аккумулятор под вечер всегда был заряженный вот так что, если у вас как и меня цепляет тема альтернативы, то альтернатива работает, приносит пользу хозяину. Я так прикинул, что где-то тысяча-полторы тысячи гривен каждый месяц можно экономить на горячей воде, на отоплении. Так, сейчас перейдем в сад, посмотрим, что там происходит. вторая черешня тоже хорошо себя чувствует не померзла это я укутывал айву очень красиво цветет Сейчас этот положу камеру, раскрою. Неудобно одной рукой. Так, це в нас Полониця почуває себе дуже добре. Заморозок перенесла дуже гарно. Є така надія, що в цьому році ми хоч не абрикос, так полуниці наїмося. Так, як тут наша вішня? Вішня, добре. Це в нас гібрид вішні з черешнею. Це вішня. Буде, буде цвісти. Якраз коли буде тепленько, з персиком теж все гаразд, вижив. Це в нас молода абрикоса гібрид. Трішки підмерзла. Ну нічого, якось, якось вичихається. Так, усім дякую за увагу. Ставте лайки, підписуйтесь на канал.